Всем здорово, мужики! В ремонт приехал китаец, ВД-10 на аппаратуре. Проблема, засапунил. Вот наша поршневая. Пошли задиры. Достали, вот здесь стоят сухие гильзы без резины. Вот так вот фигануло гильзы. Вот, резинок здесь нету, здесь все на сухую ставится. Сухая посадка, двигатель надежный, по пробегу уже прошел под 1 000 000, если кому интересно. Поэтому перекомплектуем его, и машинка поедет у нас работать.